Вітання глядачам обласного державного телеканалу. Ми працюємо у прямому ефірі. 16 листопада цієї неділі в світі вшанували Всесвітній день пам'яті жертв дорожньо-транспортних пригод. Вперше цей день відзначили в Англії в 93-му році, а з 2005-го року його відзначають під егідою організації Об'єднаних Націй. Цей день присвячується пам'яті мільйонів загиблих і травмованих у дорожньо-транспортних пригодах. Виявам співчуття їх родичам та близьким. А також вдячності всім службам порятунку, громадським організаціям і співробітникам ДАІ, які постійно. Стикаються і працюють з жертвами ДТП з наслідками травмування і інвалідності. Отже, сьогодні в студії ми говоримо про ДТП, про їх причини, і що найгірше про їх жертви. Поряд зі мною сьогодні Федір Кравченко, заступник начальника управління Державтоінспекції УМВС України в Сумській області. Ігор Шаповал, голова Сумської обласної організації Товариства Червоного Христа України, і Олександр Черняк, громадський активіст і організатор, координатор проведення в сумах велосипедних днів. Вітаю вас, шановне панство, в нашій студії. Телефон 617 107 для тих, хто захоче запитати щось по телефону по темі нашої розмови. Ну і починаємо певно з того наскільки пане Федоре, до вас перше запитання. Наскільки актуальною є наша тема обговорення про вшанування жертв ДТП? Тобто, яка статистика загиблих і травмованих на наших дорогах? Ну, може, по Україні, може по сумщині, у вас є якісь цифри? Ну, в першу чергу, добрий день всім присутствую, присутствуючим в цьому залі. Добрий день всім присутнім, хто возлі телевізора телевізора в даний момент смотрить нашу передачу. Действительно, проблема дорожно-транспортного травматизма она очень актуальна во всех цивилизованных странах мира. Так, согласно статистических данных, более 1 миллиона граждан гибнет во всем мире. И это действительно так. Очень большое внимание определяется как руководством страны, как ведомствами, нашими министерством, департаментом на снижение аварийности на территории нашей державы. В связи с этим с 10 по 16 в нашем государстве проводилась неделя безопасности, которая была направлена на снижение аварийности. Это в первую очередь такой категории участников дорожного движения, как пешеходы. Также определялось внимание на превышение скорости и самое главное это на тех участников дорожного движения, которые управляют транспортными цветами за рулем в нетрезвом состоянии. Как показывает статистика, увеличение штрафов то есть не дает на сегодняшний день тех снижения аварийности, как бы хотелось. Согласно тех статистических данных, вот если будем говорить даже брать за 10 месяцев на территории Украины зарегистрировано 22 тысячи дорожно-транспортных происшествий, в которых пострадали люди. И из закрыванием в Трезвом было привлечено 3600 человек. И 27 тысяч было оштрафовано за нарушение разных видов дорожного... правонарушений. Основная проблема этого всего, как я вижу на мой взгляд, все эти непонимания между участниками дорожного движения, такой категории как водители и пешеходы, также будем говорить о велосипедах на сегодняшний день, велосипедистах на сегодняшний день существует проблема. Хотелось бы обратить их внимание в первую очередь, и, чтобы они сами как-то в плане обозначали себя на проезжей части, то есть одевали на себя светоотражающие. с светоотражающими да. элементами, да? И те транспортные средства велосипеды, на которых они передвигаются, тоже были оборудованы светоотражающими знаками. И ведь это все способствует только снижению аварийности. Ну і ще таке запитання знову ж таки повертаючись до вчорашнього дня, до 16 листопада, от саме в цей день, ще одне ДТП зі смертельним наслідком сталося на Тростяниччині. Там представник власне відділу ОМВС наїхав на пенсіонера, і здається, людина загинула. Вже відкрите кримінальне провадження. Чи є якісь там дані? Хто ж був винен у цьому наїзді і на якому етапі зараз слідство? В Даний момент по даному факту проводиться як ви говорите, правильне слідство. Э, Устанавливаются причины обстоятельства данного происшествия сказать э, четко кто в данном дорожно-транспортном происшествии виноват я сейчас не смогу так как э, данный по данному факту проводится следствие то есть будут установлены причины и будет дана объективная оценка как действиям водителя который находился за рулем и Тому пішохода, який в даний момент загинув, mm -hmm. зрозуміло. Спасибі вам за відповідь. Пане Ігорю, Червоний Хрест. От ви одна з найпотужніших таких світових організацій. Ця організація займається вже дуже багато років проблемами, ну тобто, допомоги під час збройних конфліктів, під час стихійних лих. Також ви долучаєтесь до навчання людей надання засобам першої невідкладної допомоги. От, якщо говорити про ДТП, які саме навички? От ви зараз. ну, Кого і яким саме навичкам ви навчаєте, щоб от допомогти, ну звичайні люди, не медики, да, от вони свідки аварії, от що має знати людина, щоб надати першу допомогу, якщо врахувати, що зазвичай немає ні бинтів, нічого там під рукою. І тобто, в перші хвилини, от надати цю допомогу, наскільки це популярно серед людей, наскільки вони хочуть знати, Да. Ну, действительно, проблема оказания помощи при дорожно-транспортных происшествиях – это актуальная проблема, потому что за последние годы как-то мы немножко расслабились в этом вопросе, и многие водители, которые, получая права, проходят, скажем, определенный курс, где предусмотрены часы на обучение первой помощи, как показала практика, это все-таки на сегодня неэффективно. Да? Поэтому наша задача больше обратить внимание на этот вопрос мы акцентируем, проводя определенные общественные акции, плюс вот участие, скажем, как вот было у нас в воскресенье, где мы показывали основы оказания первой помощи для велосипедистов. К сожалению, не было представителей от автомобильного движения, их приглашали, но вопрос стоит действительно актуальный, и наша задача сегодня даже на уровне государственном поменять подход к этому. А как показывает практика, мы в том году проводили осмотр водителей с помощью представителей ГАИ, да, на наличие аптечек, понимание, что там в них есть, их применение. Статистика очень печальна. То есть люди, имея какую-то аптечку, они даже не представляют, что там есть и как его применить, и насколько эта аптечка ну, и, как может правило, быть эффективной. Да. да, набор не средств тот, что... самый примитивный, угу. скажем, для бытовой травмы, но ну, когда случается ДТП с кровотечением, и переломами и причем массовые э, повреждения людей, которые попадают в ДТП, то, к сожалению, даже не всегда и специализирована бригада скорой помощи в силе оказать не говоря уже о тех людях, которые практически не проходят курсы, не умеют оказывать эту помощь, и, к сожалению, количество смертей катастрофически растет. Да? Там, где можно с навыками mm -hmm. было справиться с той проблемой, мы зачастую теряем людей. И мы постоянно сейчас акцентируем о том, что каждый человек должен, не щадя своего времени, где-то прийти, обучиться и обеспечить себя той объемом в аптечке, да, который может оказывать помощь. Угу. Ну, а все-таки, от перші якісь хвилини, да. Ну, а якщо уявити, що от, ну, якщо дві машини да, от постраждали обидва одії, навіть якщо вони вміють щось е, робити в таких екстрених випадках, вони не зможуть, да? І от е... выпадковые свидки, чем, возможно, навіть працівник милиции, который приехал на ДТП. Вот, что, что сделать в первую очередь? Ну, в первую очередь оценить, оценить обстановку, сколько людей пострадало, оценить те состояния. Ну, обычно, когда говорят так, человек, который кричит, да, угу. он может немножечко подождать, подождать да. Тот человек, который уже не подает каких-то признаков жизни и так далее, к этому человеку нужно обратить внимание в первую очередь. А, конечно, человек должен быть, который на месте может организовать всех остальных, это и вызов скорой помощи, потому что от той информации, которая поступит непосредственно для работников скорой помощи, они уже будут ехать готовыми, понимая, что там не один, два, может быть, три человека, то есть от этого зависит количество бригад, которые приедут. Естественно, Всегда мы должны понимать, что если мы видим кровотечение, его нужно остановить. Если мы, работая с человеком, определили, что у него отсутствует дыхание, сердечная деятельность, нужно заняться сердечно-легочной реанимацией. Все остальные вопросы можно практически отсрочить до приезда специализированной бригады, которая будет в дальнейшем уже оказывать помощь. Вот, вот эти акценты мы обычно всегда в своих занятиях говорим, что не занимайтесь мелочью, занимайтесь вот этими тремя крупными проблемами, и это будет какой-то ну, А возможно, даже и психологическая готовность, как-то нужно формировать у человека. От, ну, может, не каждый, например, ну, сможет ты до постраждалой людины, да? Вот можно чему ну, В принципе, вы знаете, психологическая готовность – это проблема номер один. Даже медицинских работников, не все сегодня медицинские работники готовы в таких экстренных ситуациях сработать эффективно и быстро, потому что любая ситуация, которая вне нашей привычной жизни, она вызывает в некоторой степени шоковое состояние, да? Люди одни быстро угу. растормаживаются, другие остаются в оцепенении, да? пока не пройдет определенное время. И от того, насколько человек постоянно себя готовит к таким ситуациям, настолько ему легче такие барьеры преодолевать. Поэтому это проблема, и над этим надо работать, проходить курсы, их совершенствовать, работать и пытаться оказывать помощь. Ну, і ще, мабуть, надзвичайно важливий нюанс, коли не проходити мима, да? так? От колись проводили такий тренінг, ще навіть я не знаю, як сказати, порівнювали, як реагують на такі ситуації: от людина впала, як українці на це реагують і як реагують росіяни. Ну, Ми виявилися в кращій ситуації, але не всі. Я бачив ці експерименти, де дійсно, от. общество, которое готово оказывать mm -hmm. есть готовность. И в нем, естественно, и травматизм меньше, да, скажем, и смертность меньше. К сожалению, как-то у нас не все, правда, но есть люди, которые могут равнодушно ну, они даже не так, скажем, как равнодушно, вот чувство ответственности за то, что-то не получится, и можно привлечь человека вроде бы к уголовной ответственности, и этого боятся в первую очередь, потому что они не знают, как это делать, и никто на себя не хочет брать ответственности. Мы сегодня говорим, что если вы пройдете курсы, получите знания в объеме, Определенном, mm -hmm. за который вы не будете нести ответственность в случае даже неудачного оказания первой помощи. Да. И люди должны понимать, что нужно к этому стремиться, нужно пытаться себя как-то переломать и быть готовым оказывать. Потому что там могут попасть в пострадавшие и родственники, близкие люди, которым, если ты не окажешь помощь, это будет. Остаться таким отпечатком серьезным, психологическим, может психологическим, да? да, что человек будет жалеть всю жизнь, что вот он где-то что-то не прошел, чему-то не научился и не спас, скажем, близкого родного человека. Mm, спасибо. У нас есть телефонный звонок в студии. Алло, добрый вечер. Ваше запитание. Алло. Да, слушаю. Мы вас чуем, а говорить. Э -э, здравствуйте. У меня вопрос к милиционеру. Федор Александрович. Да, будь ласка, говорить, говорить. Ну вот, э -э... Ставите акцент на том, что там много аварий, много всяких проблем. А нельзя ли это дело все проводить профилактической работой? Угу. У вас самое главное погоня за штрафами, там ну, создается такое впечатление. Они угу. а нельзя ли это дело перевернуть с ног на голову? Спасибо. То есть, как он примерно. То, Спасибо. Дуже дякую, Федор Александрович. Отже, як профилактическую роботу проводити э, працівникам чтобы щоб упередити да? Э, ну, и порушення, і, власне, провести, привести в чувство? Как ну, как скажу, мне кажется, на, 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 в первую очередь, это объективное мнение самих водителей, то есть участников дорожного движения. На сегодняшний день и сотрудника ДАИ направлена цель это на снижение аварийности, то есть и, в первую очередь, это профилактические мероприятия. Это проведение разных, разного ряда профилактических операций. То есть это операции всевозможные, предупреждение водителей о дальнейшем следовании, не следовании. То есть или это какие-то погодные условия, или какие-то климатические. Но, как правило, как сотрудник ГАИ, наверное, с водителем на сегодняшний день, до сих пор еще так оно и остается, то есть они находятся. Есть какая-то те... да? Да, да, в тяжелых таких, будем говорить, каких-то отношениях, поэтому и вся проблема. То есть на сегодняшний день на территории области, то есть я могу заверить за Сумскую область, то есть наши сотрудники, как бы они более расположены к участникам дорожного движения, и вся их работа практически направлена только на, будем так говорить, своего рода профилактику. Пане Олександре, до вас запитання. От ми, коли дивимось новини там з європейських міст, ми бачимо, як класно там дороги взагалі виглядають, що там є і розмітка, і знак, і розкраска навіть велосипедних доріжок. От ви координатор велоднів у сумах. Уже я знаю не перший рік. От така от велосипедна громада сумська вона просить, вимагає від влади зробити от умови створити такі на дорогах, щоб велосипедисти не їздили там на проїжджій частині разом з важкими автомобілями, щоб вони не їздили по тротуарах, а мали таку свою діляночку. От на якому етапі ця робота? Наскільки зараз власне влада відгукується і що ви готові зробити для того, щоб дійсно людям, які користуються велосипедами, можна було нормально рухатись по місту? Я хочу в первую очередь сказать, что мы не только велосипедисты, мы и сумчане, и пешеходы являемся. И находясь на, пеше на пешеходном переходе, мы в, в, в коем мере становимся и участниками дорожного движения. Проведение акции, которую мы провели вот недавно, вчера буквально, это памяти жертв ДТП, это всемирный, праздник, всемирный день такой памяти жертв, когда он этот день заставляет обратить внимание и государство, и контролирующие организации о, о контроле правил дорожного движения в городах и в странах. Что касается велосипедистов, он является вот наиболее активным участником дорожного движения. Мы проводим Велодень не первый год, и совместно с областным ГАИ, который сопровождает нас постоянно с 2009 года, у нас не было ни одного происшествия. Совместно и с Красным Крестом мы эту работу проводим. И мы раздаем правила, делаем выписку правил дорожного движения, именно выписку, выписку изменений того года. И раздаем бесплатно на велоднях. Мы провели вчерашнюю акцию, если говорить о этой акции, которую... Это день, который проводится во всем мире, чтобы и требования, которые мы выдвинули, это в первую очередь, это чтобы убрать эту коррупцию и контроля за соблюдением правил дорожного движения, вот мы, конечно, требуем установить электронные средства контроля, которые обеспечат ну, отстранение человека от, от контроля за соблюдением правил дорожного движения. Вот я ну, не на уазе, электронные засобы? Ну, це это камеры, очевидно, спостережения, это какие-то комплексы. Да, там, я да. Не знаю, я, що... я думаю, и департамент УВД Украины э, это говорил, и мы с этим соглашаемся. Это камеры, это специальные датчики за контролем, за скоростным режимом в городе. Ну, одни, из, если говорить от мы э, начала акции проведения дня памяти жертв ДТП, мы начали проводить с, с Европейского сквера. Да? И как и в том году, это не первый год. Значит, если говорить об этом, то у нас в Украине социальная проблема уже, уже перешла проблему в социальную проблему. У нас в Украине погибло за эти 10 месяцев 3607 человек. Вдумайтесь в цифру каждые сутки погибает в среднем 12 человек. То есть это нас коснулось за душу эта проблема. И мы, как более активная часть, решили все-таки провести и обратить внимание о автомобилистам, о бездумном поведении, бездумном поведении за рулем. То есть ну, надо учитывать, не только он за рулем, но есть и другие участники движения. Угу. зрозуміло. Зараз у нас телефонный звонок в студии. Алло, добрый вечер. Ваше запитание. Алло. Я по поводу замены. Это, надо обязательно права менять 79 -го года образца. Замена водительских прав. Нет, не обязательно. Это все, ответ такая короткая, да, да. да. Ну, а дивіться, давайте продовжимо нашу розмову, все таки про ДТП, про ситуацію на дорогах і таке інше, от зараз Україна, принаймні на сьогоднішній день, декларує реформи в силових структурах, в тому числі передбачаються якісь там структурні зміни в Державтоінспекції, там проводять як зразок реформи в Грузії, які вже 10 років да, і наскільки там все класно стало. Як ваша думка, якою має бути оця система контролю за дорожнім рухом після такої реформи? Тобто, чи все таки залишати державтоінспекцію? Інспекторів і оцю живу роботу. Чи все-таки закцентуватися тільки на, скажімо, технічних засобах контролю, на цих штрафах і на всьому іншому? Все-таки, от яка система буде дієвіша? Не, ну, не. От ви, як не, не правоохоронець, недаишник, от ваша думка. а потім... Я вважаю, що це має бути комбінірована система, яка, во-первых, сам контроль, як таков має виключати людський фактор, тому що все-таки, що не говорите, у нас остається. Знакомый, товарищ и так далее, начальники большие. И вот эта несправедливость она в принципе нарушает сам смысл этого всего реформ, этой реформы. Да. Потому что одних наказывают, а другие э, по своим связям могут быть безнаказанными. То Но есть, если, больше, да, есть людей. да, вот это э, огорчает больше всего, потому что каждый человек за, независимо от своей должности, должен нести наказание, и тогда это будет первый воспитательный момент. А да. второе э, все-таки общение представителей или работников службы ДАИ, они должны, в принципе, контактировать с водителями, потому что никто не отменит воспитательный момент, и зачастую вы знаете, когда есть Видишь, вот я как и велосипедист, и автомобилист, да, были у меня такие случаи, даже не штраф меня а за нарушение приводил к какому-то нормальному состоянию, а просто нормальное человеческое замечание. И поверьте, порой становится стыдно за то, что ты, например, чуть-чуть превысил скорость, где-то не пропустил пешехода на пешеходном переходе, и ты после такого замечания едешь и уже начинаешь задумываться, что действительно ты можешь быть на этом пешеходном переходе, или твой ребенок, или кто-то знаком. То есть вот этот момент, да. А реформа, она должна быть, потому что мы должны все поменять и привести к евростандартам, потому что евростандарт – это сегодня оптимальная система, которая позволяет уменьшить и цифры сами за себя это говорят. Плюс Дороги, плюс э, транспорт, контроль за транспортом, его использование и так далее. Это все составная часть. Я думаю, от этого только общество может выиграть. Потому что действительно э, ДТП сегодня в мире переходит на третью позицию после сердечно-сосудистых заболеваний. Это уже серьезная статистика. А транспорта все больше и больше и больше становится рисков погибнуть и получить, пострадать в дорожно-транспортном увеличиваться. Поэтому я вижу именно в сочетании как и человеческого фактора в воспитательной роли, так и технических средств, которые выведут человеческий фактор, чтобы избежать вот этой коррупции, то, что говорил Александр. Федерал Александрович, ну, а вы вот сами так уже зазначили, что еще какая-то такая межа между автомобилистами, участниками дорожного руху и Державтоинспекцией. Вот все-таки, с вашей точки зрения, что хотя бы за Останній рік змінилося у е, системі роботи служби. Як самі ви от таку внутрішню люстрацію проводите? Да? І наскільки, от ви е, ну, готові там мінятися? Да? невідомо як піде реформа, але наскільки саме ДАІ от готові мінятися? мінятись, тому що от, от, е, приміром, ми говоримо про те, що ми будемо скорочувати, але ж з цим можна втратити і професіоналів. І ну ми пам'ятаємо, як було коли за президента Ющенка взагалі розігнали ДАІ, а потім що ми отримали на дорогах. Действительно, я вам сейчас просто приведу пример. За время моей работы, 15 лет работы в системе, и было уже около 4 перемен. То есть нам, нас отправляли то в райдело, то с райотдела, то а опять в райдело, то назад. То есть эти реформы, они как бы по своему смыслу ничего не давали. Но это не реформы, это псевдореформы. И менялись названия, и люди оставались те же. Не менялась сама структура работы, специфика и все остальное. То есть если на сегодняшний день это действительно государство будет направлено на какое-то взаимодействие и близость к людям, то я от себя лично говорю, что я лично согласен. Я думаю, что все сотрудники пойдут только из корружа за, то есть это будет направлено на снижение аварийности какое-то, то есть сближение. Еще раз повторюсь, с людьми мы все только будем за. И это пойдет, я так считаю, на пользу всему нашему государству и всем нашим гражданам. Пане Олександре, до вас запитання. У нас три хвилини до кінця ефіру, але все-таки от е, хочеться зрозуміти. От я сама не автомобіліст, але от чому ми маємо таку кількість дорогезних машин на наших дорогах? Е, ну, нібито такі. Інтелігентні люди сидять за кермом, да а от на дорогах такий безлад. Ми дозволяємо собі не пропустити пішохода на зебрі, ми дозволяємо перевищити швидкість, ми дозволяємо випити і сісти за кермо. Е, ну тобто, от таких фактів надзвичайно багато. Дійсно, от, ніхто не застрахований від того, що опиниться жертвою, якась дійсно рідна людина. От, на ваш погляд, що має змінитись в суспільстві, щоб ми поміняли ну своє ставлення, от до. Своей участи в дорожном Руси. Ну, в первую очередь, я хочу сказать, что не надо создавать велосипед. Он уже создан, я имею в виду европейские правила дорожного движения. Они существуют. Можно брать с них пример. Это городской режим должен составить 50 км в час. Разница в 10 км в час уже доказана в Европе, mm -hmm. что сохраняет определенное количество тысяч жертв будущей жизни жизни да соответственно жизни да я ж, э, хочу еще добавить что э, трудно воспитать э, и трудно поставить полицейского на каждый перекресток то есть э, я думаю, что мы должны обеспечить эту систему контроля за соблюдением. Вот если мы обеспечим адекватную систему контроля, как бы наказание уже есть, а вот обеспечить контроль за соблюдение, вот как и наши требования, это электронные там системы контроля, вот тогда все-таки, когда человека штрафуют большим штрафом, независимый как бы эксперт это и электронные средства вот, ну, да, человек задумается просто стоит ли в следующий раз нарушать а психология такая, что нарушители были и есть и труд, трудно с ними бороться только обеспечить систему контроля. Добре, да. і хочу вас все-таки уточнити. От я питала вас, наскільки влада сум готова посприяти тому, щоб на наших дорогах з'явилися спеціальні такі, ну скажімо, ну, полоси да. для велосипедистів. Наскільки вони готові йти на зустріч в, громаді? В принципі, готові. чи знову буде така відмовка, що немає грошей? В принципі, готові. Ані ми вже з ними постійний діалог ведемо з 2009 року. Цей постійний діалог був в тому году. Кажется, программа, в том да. программа принята. Ну сейчас такая ситуация в Украине, как бы лишние Но деньги это лучше, вы, лучше ну, да лучше Украину говорил, да, сохранить вот в нам. Беседе, да. Беседе он сказал, что да. я думаю с весны мы будем эту проблему решать, в реализации именно как раз этой программы и будем uh -huh. стараться выделить деньги, чтобы начать все-таки первые шаги для того, чтобы эта программа имела. Право жити нашій... дуже дякую вам за нашу Зимали. розмову. На жаль, часу не дуже багато. Кожен з нас щодня стає учасником дорожнього руху, сідаючи за кермо, чи як пішохід чи як велосипедист, і безвідносно до цього завжди будьте уважними на дорозі. Пам'ятайте, що кожен з нас відповідальний і за своє, і за чуже життя. На цьому все залишайтесь на нашому телеканалі.